моя любимая мама. Спасибо тебе, дорогая, за эту прекрасную жизнь, что ты мне подарила. Спасибо за то, что заменила мне незаменимого человека. За то, что была мне и мамой, и папой. Я уверена, он очень тобой гордится. Ты всегда была моим примером. Надеюсь, я хоть немного переняла твои мудрости. Спасибо за доверие в течение всей моей сознательной жизни. Я всегда стараюсь его оправдать. Спасибо, что дала возможность заниматься любимым делом. Спасибо за поддержку во всех моих начинаниях. Спасибо, что разрешила сделать мне ремонт. Спасибо тебе за моих самых лучших сестер, которые вместе с тобой всячески меня балуют. Я люблю вас, девочки. Вы научили меня всему самому лучшему. И благодаря вам я уверена, что я готова к семейной жизни. Спасибо вам за моих деток, без которых я не представляю жизни. Дети, я вас люблю. Я очень сильно горжусь всеми вашими достижениями. И спасибо всей моей большой семье, что поддержали нас. Без вас ничего бы и не получилось. Спасибо родным, которые приехали издалека, чтобы проводить меня. Хочу сказать, что вы все можете быть спокойны, потому что я выхожу замуж за моего лучшего друга, за мужчину моей мечты, за Амира, у которого самое большое и доброе сердце. Спасибо всем вам, наши дорогие гости, за поддержку моей маме, нам в такой волнительный, трогательный для нас день.